автоматике часто применяется усиленная мойка, так называемая химчистка, когда специалист с помощью разнообразной химии удаляет сложный налет с разных покрытий автомобиля. Сам процесс химчистки делится на 5 основных этапов. Первый этап – это подготовка, когда разбирается салон, полностью убираются мешающие детали салона, соответственно идет частичная разборка, например, там кресла, какие-то навесные элементы. После этого в работу идет пылесос, полностью все выметается, пылесосится, убирается основной мусор. Следующим этапом мастер убирает основную пыль из тканевых элементов. Например, мы говорим сейчас про коврики. Мы знаем, что коврик достаточно толстый, из него нужно достать пыль изнутри. Для этого используется моющий пылесос, используется торнадор, используются всякие вибрирующие элементы типа болгарки, чтобы достать оттуда максимальное количество пыли и спылесосить ее. После того, как основная чистка закончена, начинается процесс удаления сложных пятен. Они могут быть везде, и на кожных поверхностях, и на тканевых поверхностях. Мастер наносит специальные химические составы для того, чтобы данные пятна сначала растворить, а затем смыть их. Сушка, подготовка к обработке поверхностей и, соответственно, обработка, если это кожа, опять же повторюсь, это специальное молочко защищающее, если это ткань, то это химические составы, мешающие загрязнению, типа керамики. Сам по себе подход к химчистке должен быть таким, что автомобиль практически выехал в новый салон.